Под прикрытием двух расчетов минометчиков и бронетехники военнослужащие мотострелкового полка идут в наступление на условного противника. Так начинается третий день военно-технического форума «Армия-2021» в Ингушетии. За всем этим с безопасного расстояния наблюдают гости форума. Хочу отметить особо, что это важное, полезное, нужное нам всем мероприятие. Оно одновременно и праздничное. Поэтому хочу пожелать всем нам хорошего настроения и, конечно же, нашим ребятам обратиться, чтобы они посмотрели, как несут службу наши военнослужащие, что на сегодняшний день более почетной профессии вы не выберете. Поэтому обратите на это внимание, посмотрите военную технику, посмотрите, как это все происходит. Поэтому пожелаю вам сделать правильный, нужный выбор. Работа форума проходит на нескольких площадках. Самая большая из них – выставка военной техники мотострелковой бригады. Здесь по соседству и самые новейшие единицы техники, также и те, что уже давно стоят на вооружении, как танк Т-90 БМП-3 и «Град». А устремившись вверх, в центре выставки стоит 152-миллиметровая гаубица МС-100. Этот гигант может одним выстрелом снести врагов в радиусе до 150 квадратных метров. Дальность ее до 24 километров, но опять же зависит от снарядов. Снаряды есть полные, умещенные, дальнобойные. Также есть особая модификация снарядов краснополя. Их дальность довольно возвышенная, и их цель может даже прям в форточку попасть можно в окно. Потому что подсветка идет со стороны разведчиков. После подсветки снаряд может залететь, прям в форточку может залететь. Гости форума, особенно дети, подолгу рассматривают каждое орудие. Здесь можно не только осмотреть снаружи, но и зайти в кабину. Попробовать себя в роли водителя или наводчика. Ну а памятное фото после – обязательная часть мероприятия. Мне понравилось, когда стреляли. Очень классно было. Мне тоже понравилось. Мне понравился самый лучший танк этот. Мне понравился вот этот. Мне больше всего понравился техники. А для тех, кто предпочитает оружие менее габаритное, здесь устроили выставку стрелкового оружия. На столе как образцы оружия из прошлого, как ППШ, винтовка Мосина и старый добрый Макаров, так и самые современные армейские АК-72 и ВАЛ нового образца. Первый раз Винстон. Тут же на месте можно было и вкусно отобедать. В нескольких палатках гостям представлена национальная кухня, а рядом и армейская. Это армейский обед полевой. Получается, вот угощаем ребят, военнослужащих. И что у вас на обед на сегодня? Сегодня у нас редька с тушенкой и чай. Чай. Ага. И как дети берут? Конечно, да, берут, кушают. Бесплатно. Вот хлебушек, если вот нужно. Вот чай наливаем, то же самое. За 3 дня работы форума его площадки посетили более 1000 человек из Назрановского, Малгобекского и Сунжинского районов. Главная площадка форума прошла в Москве, а чтобы максимальное число граждан смогли увидеть новейшие разработки военных инженеров, площадки форума открыты по всей стране. Все прошло на хорошем уровне. Огромная благодарность правительству Республики Ингушетия. Несмотря на жесткие рамки эпидемиологические, мы все-таки смогли все сделать, провести, показать людям вооружение, военную технику, современные образцы вооружения, показать армейскую кухню, отведать, так сказать, местную колоритную кухню. Очень ребятам радостно, бойцы все довольны. Замечательный праздник, и хорошо, что он проходит именно у нас, именно с участием с нашим. Всем еще раз огромное спасибо. Позаботились организаторы и о спортивной составляющей форума. Минспорт Ингушетии организовал здесь соревнования по 4 видам спорта. Так гости смогли посостязаться в стрельбе из лука, метании ножей, армрестлинге и силовом троеборье. Лучших в каждой дисциплине наградили кубками и медалями. Муслим Ганиев, Асхаб Белакиев, Новости 24.